конкурс дети читают стихи. Дуплик Лиза, 7 лет, город Табазан. Дети поют о войне. Автор неизвестен. Школьники сегодня о войне пели песни и стихи читали в небольшом, уютном школьном зале в необыкновенной тишине. Ветераны, не скрывая слез, слушали детей и вспоминали песни те, что пели на привале, несмотря на шум военных гроз. Вновь воскресли в памяти бойцов грохот бомб, победы над врагами, яркие в смертельном урагане подвиги мужей, сынов, отцов. Эти дети нет, не хуже нас, детворы военных лихолетий, шалуны, так что ж, они же дети, разве детство без проказ? Взгляд пытливый, как большой вопрос, тяга к знаниям, жажда увлечений, нетерпение нравоучений. Разве кто-нибудь иначе рос? Как они поют, и в их глазах боль за обеды, радость за победы, гордость за Россию и за дедов, защитивших родину от зла. Мертвым и живым поклон земной, правнуков стихи и внуков песни. Дети встанут, не дай бог, но если на Россию враг пойдет войной. На конкурс дети читают стихи. Дуплик Лиза, 7 лет, город Табазан. Дети поют о войне. Автор неизвестен. Школьники сегодня о войне пели песни и стихи читали в небольшом, уютном школьном зале в необыкновенной тишине. Ветераны, не скрывая слез, слушали детей и вспоминали песни те, что пели на привале, несмотря на шум военных гроз. Вновь воскресли в памяти бойцов грохот бомб, победы над врагами, яркие в смертельном урагане подвиги мужей, сынов, отцов. Эти дети нет, не хуже нас, детворы военных лихолетий, шалуны, так что ж, они же дети, разве детство без проказ? Взгляд пытливый, как большой вопрос, тяга к знаниям, жажда увлечений, нетерпение нравоучений. Разве кто-нибудь иначе рос? Как они поют, и в их глазах боль за обеды, радость за победы, гордость за Россию и за дедов, защитивших родину от зла. Мертвым и живым поклон земной, правнуков стихи и внуков песни. Дети встанут, не дай бог!